Случилось это лет 30 назад, когда я еще школьником приехал к бабке в деревню в Сибири. Бывал я там к тому времени уже не раз, и поэтому было у меня несколько знакомых, таких же пацанов лет по 12-14. Погода на время моего приезда стояла пасмурная. Дождь, однако, не лил как из ведра, а изредка мелко моросил. Небо постоянно закрывали густые тучи, и казалось, что круглый день стоят сумерки. Заскучав от такой картины, мы с одним из пацанов решили сходить в лес. Просто от нечего делать захотели выбраться из деревни и немного развеяться, комаров покормить. Неизвестно, что дернуло нас разжечь костер в такую-то погоду, и мы отправились к известному всем школьникам в округе костровищу, которое было примерно в 150 метров от опушки. Мы прошли через луг, немного углубились в лес и почти сразу отыскали нужное место. Я стал расчищать место от упавших веток и шишек. В том году туда, похоже, еще никто не ходил, а друг пошел искать сухие ветки. Что удивительно, вернулся он довольно быстро и с целой охапкой сухого хвороста. На закономерный вопрос, откуда дровишки, он начал рассказывать про какую-то прогалину, где много поваленных сухих деревьев и сохшей травы, и пахнет как-то сладко. Я ему, разумеется, не поверил. В школьные годы все друг другу заливают, кто что может выдумать. Правда, спорить не стал, потому что костер у нас получилось разжечь буквально с одной спички. Морось к тому времени кончилась, и мы сидели у приятно потрескивающего костра. Через несколько минут друг опять пошел на ту прогалину за новой охапкой, а я остался караулить костер. И почти сразу же увидел странного парня, который медленно шел по лугу, через который мы и добрались до леса. Даже издалека в глаза бросался тяжелый пристальный взгляд в мою сторону и большой шрам на правой щеке. Еще мне показалось странным, что его прическа почти такая же, как у моего друга, и походку было не отличить. Парень был старше меня лет на 5-7, и я было струхнул, что можно ждать в лесу от сельского хулигана. Но тут вернулся мой друг с дровами. Я тут же махнул рукой в сторону луга, но там уже никого не было. Не было видно даже примятой травы, которая должна была остаться от того парня. Друг решил, что это теперь я в отместку пытаюсь его припугнуть какой-то выдумкой, и тоже мне не поверил. Хворост мы бросили в костер, но почти сразу же другу захотелось сходить на сухую прогалину просто так, для интереса. Он звал меня с собой, но сам не понимаю почему, я отказался. Тем более тучи сгустились еще сильнее, чем раньше, и в лесу стояла уже довольно плотная темнота. Проводив друга глазами, я повернулся к костру и на этот раз уже серьезно испугался. Напротив меня, на поваленном стволе дерева, их там было два таких, на одном сидели мы. Сидел взрослый мужчина с обросшей бородой, над которой белел такой же шрам, как у того парня-слуга. Вся грудь у него была в крови, одну руку он прижимал к сердцу, а другой опирался на ствол дерева. Сперва я был в шоке, но когда мужик пару раз харкнул кровью и стал заваливаться на бок, я не выдержал и громко заорал, пытаясь докричаться до ушедшего приятеля. Что делать с мужиком, я понятия не имел, поэтому несколько минут просто орал во все горло. В прошлые разы друг возвращался гораздо быстрее, а тут сложилось впечатление, что он заплутал в лесу в поисках своей прогалины. Но как только я заткнулся ненадолго, чтобы отдышаться, он сразу появился посреди деревьев и отправился неторопливым шагом ко мне. Мои выпученные глаза и выражение лица его удивили, он стал меня расспрашивать, что случилось. Моих криков, как я понял, он не слышал или притворялся, что не слышал. Хотелось разозлиться на него, но окровавленный мужик не давал покоя, и я указал на поваленный ствол. Рядом со стволом опять никого не было. На всей поляне и за ближайшими деревьями тоже. Приятель посмотрел на меня с нескрываемым недоверием, и мы принялись спорить, кто тут врет. Спорили мы недолго, но потом забыли про костер, сорвались с места и понеслись со всех ног в деревню. Потому что лес наполнился криками. Моими криками. Именно такими словами и таким голосом я звал друга несколько минут назад, но услышал он это только сейчас, причем вместе со мной. И не выдержал, испугался, что уж говорить обо мне. Прибежали в деревню, рассказали все своим бабкам. Те только покачали головами и сказали, что нам нужно сходить в церковь исповедаться. Другого мы от них, впрочем, и не ожидали.
Только все на этом не заканчивается. Дело в том, что друг мой, когда мы бежали из леса, споткнулся о корень и разодрал себе щеку о торчащий сук. А пару лет назад через знакомых до меня дошли вести, что он запил и связался с какими-то другими забулдыгами, которые по пьяни зарезали его ножом в сердце.